Дорогие мои друзья, мне очень приятно осознавать, что я открываю новый цикл наших видеоматериалов, наш новый видеожурнал, который теперь будет, надеюсь, с регулярностью появляться на нашем канале. И первым таким нашим произведением, совместным, коллективным, практически всей школы, мы хотим представить замечательную музыкальную сказку. Автор – современный композитор магнитогорский Владимир Сидоров. Сказка «Дедушки Скрипа». Эту сказку нам расскажет и музыкально сопроводит чудесный совершенно педагог, замечательный человек, творческий, радостный, любящий детей, Архангельская Виктория Дмитриевна. Я очень рада, что в нашей школе царит атмосфера творчества, любви к детям. И мне кажется, что в современном мире, в современном музыкальном образовании очень не хватает простой детской искренности, как со стороны взрослых, так и со стороны детей. Дети у нас стали очень серьезными, закрытыми. Мы потеряли к ним дорожку. И мне кажется, вот такие проекты, которые мы сейчас начинаем, эту дорожку могут оживить. А проект у нас называется так, серьезно: «Современные композиторы России детям». Поэтому прошу набраться терпения, прошу набраться душевных сил, чтобы пережить этот замечательный момент встречи с этой сказкой. Слушайте. Для приобщения обучающихся детских школ искусств и детских музыкальных школ к музыкальной культуре и для развития их творческого потенциала очень важно использовать музыку современных композиторов России. Музыка, которая написана в наше современное время, конечно, очень близка молодому поколению и близка к сердцам наших современных детей. Сегодня мы рассмотрим фортепианный цикл магнитогорского композитора, члена Союза композиторов России, профессора Магнитогорской государственной консерватории имени Михаила Ивановича Глинки Владимира Александровича Сидорова. Цикл фортепианных пьес так и называется «Сказка дедушки Скрипа», которая написана по повести магнитогорского писателя Валерия Тимофеева. В 1998 году, год создания этого цикла, а ровно через 8 лет, в 2006 году, была сделана удивительная запись студийная совместно с исполнителем, пианисткой Викторией Архангельской и композитором Владимиром Александровичем Сидоровым. Итак, приступим к сказке. На пыльном чердаке старинного дома, среди поломанной мебели и забытых игрушек, лежала распухшая, потрепанная книга. Распухла она от дождя и снега, проникающих через дырявую крышу, а потрепали ее холодные ветры, которые чувствовали себя хозяевами везде, где им случалось залететь. Когда солнце заглядывало в круглое чердачное окно и будила забытые вещи, книга, шелестя страницами, закрывалась и становилась неподвижной до наступления следующей ночи. Каждое утро лучик солнца подходил к книге и читал одну и ту же надпись, выбитую на плотной обложке крупными, некогда позолоченными буквами. Симфония. Интересно, что же такое симфония?
Что же такое симфония? Симфония, задумался Лучик. Ха-ха-ха-ха! Ой, как возмутительно! Он не знает, что такое симфония! Стыд! Позор! А вот и не стыд! Лучик стал заглядывать в книгу. Сколько лет я приношу вам свет и тепло и хочу познакомиться с вами, а вы вместо благодарности ругаетесь на меня. Если вы такие ворчливые, то очень скоро все ваши листы покоробятся, и на вас никто и взглянуть не захочет. Хо-хо-хо, мы будем плохо выглядеть? Какое несчастье! И на нас никто не пожелает взглянуть. А ведь мы такие хорошие! Нет, не расстраивайтесь. Это я сказал так, от обиды. Меня зовут Лучик. Давайте знакомиться. А кто вы? Из книги выпрыгнули ноты. Лучик? Ты настоящий солнечный лучик? Это ты нам каждое утро приносишь тепло и свет? Да, теперь вы знаете, кто я. А как же вас зовут? Меня зовут До. А меня Ре. А я Ми. А я Фа. А меня зовут Соль. А меня зовут Ля. А я Си. А что же вы делаете в этой книге? Спросил Лучик. О, мы здесь и веселимся, и работаем, и живем, и танцуем. принести свет и тепло. И вдруг Нотафа сказала: а вы к нам еще завтра придете? Обязательно приду и принесу вам новое утро и расскажу о своих путешествиях. А мы вам расскажем, что такое симфония, сказала Нотасоль. И вдруг: отменю! Всех отменю! Ой, сестренки, господин Бегар проснулся! Всех отменю! Смирно! По порядку рассчитайся! Ми, вставай скорее! Ой, Фа, ой, сестренки, мы Ре пропустили! Отставить! Перестройся! Пойду-ка я подкреплюсь немного. Вы работаете, строимся в гамму, строимся! До, Ре, Ми, Фа, Соль, Ля, ой, Ля, Си! Все, построились. И опять работать, сказала Нота До. Давайте лучше попросим дедушку Скрипа рассказать нам сказку. Дедушка Скрип! Дедушка Скрип! Слышу, мои дорогие детки. Дедушка Скрип, расскажи нам сказку.
сказка. Самая интересная сказка – это сама жизнь, детки мои. Да, да, расскажи нам эту сказку. Ну что ж, слушайте. Давным-давно жил в нашем городе один замечательный музыкант с маленькой дочкой. Как он появился, никто не помнил. Было такое ощущение, что он всегда жил в этом городе. Только горожанам казалось, что он постоянно был с ними и всегда играл для них на своей удивительной скрипочке. У него были потрясающие руки, которые создавали музыку. И все горожане со всех уголков города подходили к нему и слушали музыку. И очарованные, они слушали эти чудесные звуки скрипки. Они теснее прижимались друг к другу и чаще начинали улыбаться. И морщинки на их лицах разглаживались. А иногда они даже танцевали. Но вот однажды к дому музыканта подошел незнакомый господин. Вы любите музыку и хотите, чтобы я вам поиграл? Я не впервые вижу вас около своего дома. Кто вы такой? Ну, можете называть меня, допустим, маэстро. Вы талантливы, но вы бедны. А у меня есть все, кроме таланта. Я предлагаю вам следующее. Вся музыка, которую вы сочиняете, становится моей. И я у вас ее просто покупаю. И вы получите много, очень много денег. Но, извините, моя музыка, она принадлежит всем. Вы можете ее слушать в любой момент, она бесплатно звучит для всех. Я только буду рад. Зачем же деньги? Наверное, я плохо как-то объяснил, как все это вот... Нет, я хочу, чтобы музыка была моя, и чтобы она мне принадлежала. Вы своей музыкой прославите мое имя. Нет, я не могу. Моя музыка, она нужна людям, она для всех. Ни к чему этот разговор. Пожалуйста, уходите. Да сотни лет эти люди жили без вас, без вашей музыки этой. Они никогда не смогут тебя оценить. А мое имя прославится. Нет, уходите. Не будем продолжать этот разговор. Хорошо, я уйду. Но беру эти стены в свидетели. Скоро я вернусь. И мы тогда поговорим по-другому уже.
сказку и расскажу вам, что было дальше. Все, девочки, ложимся спать. И нотки вернулись в симфонию. Утро. И лучик вдруг запрыгнул в окно. Нотки, вы где? Почему вы все от меня убежали? Здравствуйте, я пришел. О, здравствуй, дедушка Скрип. Это ты, малыш. Здравствуй, здравствуй, наш дорогой. Будешь слушать сказку? Мне нотки про тебя рассказывали. Ой, я с большим удовольствием. Ну что, тогда садись рядом со мной и слушай. Итак, мы остановились на том, что маэстро ушел от музыканта просто ни с чем. Вновь музыка радовала и согревала людей, вселяла в их сердца силы и надежды. И продолжалось бы так долго, если бы однажды утром, проснувшись, музыкант не увидел, что его маленькой дочки нет рядом. Вы не видели мою дочь? Музыкант выбежал на улицу и обращался к каждому прохожему. Вы не видели мою дочь? Я потерял свою дочь. Вы не видели мою дочь? Господи, ее нигде нет. А вы не видели мою дочь? Господи, кому же я сделал плохое? Где моя дочь? Вечером он вернулся домой ни с чем. И ближе к ночи к нему вернулся маэстро. Я хочу сказать, что я сочувствую вашему горю, но я бы мог вам помочь. Да чем же вы можете мне помочь? А вы не передумали? Так она у вас? Ну, вы не ответили на мой вопрос. Вы не передумали? Она у вас? Ответьте мне. Нет, я не передумал. Упрямец! Ты умрешь ведь в горе и в нищете. И твоя музыка умрет вместе с тобой. Почему ты упрямишься? Музыка не умрет. Она останется в сердцах людей, которые ее слышали. Да люди тоже умрут. Да все умрут. Некогда будет вспомнить о себе. И о тебе. Соглашайся, ты же станешь богатым. И к тебе вернется твоя дочь. Где она? Соглашайся. Ты будешь сочинять музыку, как и прежде. Только теперь она будет просто принадлежать мне, и все. Вот, возьми деньги. Это тебе за сегодняшнюю песню. А ко мне вернется моя дочь? Да. Хорошо. Я согласен. Музыкант и его маленькая дочка стали жить опять вместе. Но в жизни музыканта эта встреча стала последней радостью. На следующее утро музыкант решил записать вчерашнюю мелодию, но как ни старался, он ее не мог вспомнить. У него не стало его музыки.
Да что такое? Никогда со мной этого не было. Ничего подобного никогда не было со мной. Не помню, совсем не помню, забыл. Еще это странное письмо. Благодарю вас за очаровательную музыку, мне она очень понравилась. Вы талантливый сочинитель, и вы сделаете мое имя бессмертным. Какие глупости! Я не давал маэстро ни одной своей партитуры, ни одного листа своих нот. Ах, это коварная сделка! Вся боль уставшего сердца бедного музыканта превращалась в нескончаемые мелодии. Но стоило однажды исполнить сочиненную музыку, как ноты оживали и убегали с нотного листа. Куда убегали, никто не знал. И никто не знает до сих пор, что стало с его музыкой, прозвучавшей лишь однажды. «А можно я расскажу?» — вдруг вскрикнул Лучик. «Я, дедушка, можно расскажу? Я же знаю эту историю. Я видел ее. И ноты, проданные маэстро, не захотели служить новому хозяину. Сбежали от него и спрятались на чердаке старинного дома в обивке старого кресла, в книгу. А после смерти музыканта всемирно известный маэстро уехал в дальнюю страну, и никто бы никогда не узнал о последнем и лучшем сочинении музыканта, если бы ветер не перевернул старое кресло и не растрепал обивку его. Так вы и оказались здесь. Так мы и есть последняя симфония музыканта? Я и сам сегодня только что это понял. Это ваша сказка мне это подсказала. Это совсем не сказка, это действительно жизнь. И мне довелось видеть эту жизнь, сказал Лучик. Я знал музыканта, играл с его маленькой дочкой и видел маэстро. Ох, это все было так давно. А как же звали нашего музыканта? Его имени нет на нашей обложке. Его имя стерлось от времени. Но я знаю, где оно есть. Я сделаю так, что вас скоро найдут. И Лучик ускользнул. «Мальчик! Мальчик!» Вдруг лучик солнца позвал мальчика, который гулял на улице. Он недавно переехал в этот старый район и в этот старый дом. «Иди сюда, наверх, ты там найдешь удивительную сказку». «А если там и правда что-то есть?» подумал мальчик. «Я еще ни разу не был на чердаке. Пойду-ка я посмотрю». О, книга! Какая огромная! Какая книга! Может быть, это сказка? И книга ожила. Она звучала легко и свободно, рассказывая о самом большом счастье на земле, какое выдается на долю человека. Счастье жить на земле и быть нужным людям. Именно об этом и мечтал бедный музыкант из старинного сказочного города.
Интродукция. Это первая пьеса фортепианного цикла. Состоит из 22 тактов, небольшая по размеру, и написана в трехчастной форме. Третья часть повторяет первую часть. Тема добрая, искренняя и полна надежд. Зависание на последних нотах говорит нам о том, что сказка только начинается, и нужно ждать продолжения. Веселый танец нот. Танцевальная, оживленная, с таким характерным притопом пьеса. Достаточно сложна левая рука. Ее исполнять лучше на нон-легато и давать такой характер танцевального движения, может быть, какого-то притопа. Тема сложна координационно. Очень сложно переводить тему в левую руку и аккомпанемент играть в правой руке стаккато. Тема должна быть слышна. Пьеса написана в форме ронда. Рефрен такой токкатный, активный, оживленный, искрящийся и такого токкатно-стаккатного исполнительского свойства. Один из эпизодов играется параллельно обеими руками четко в инструмент. Тогда будет проще. Обе руки внутрь в клавиатуру. Очень нравится всем неожиданный ритмический нюанс, который является переходным моментом на окончание пьесы. И вот эта вот ритмическая пульсация, она придает пьесе дополнительную игривость и заманчивость. Сказка дедушки Скрипа. Умиротворенная, спокойная музыка. Пьеса небольшая, состоит из двух периодов, простая двухчастная форма. Оба периода репризного характера. И чтобы немножечко видоизменить, углубить содержание пьесы, можно использовать в первом периоде нон-легато в левой руке аккомпанемента, такой шаг не быстрого рассказа. А во втором периоде можно использовать уже педаль прямую. В правой руке мелодический рисунок представляет собой как бы интонацию поклона, интонацию рассказа, которую очень важно выделить в музыкальном рисунке. И опять. Окончание второго периода опять нам дает понять о том, что сказка не закончена, она продолжается.
Танец горожан. Достаточно сложная пьеса для исполнения. В ней необходимо отразить танец именно ритмом и исполнением притопа во втором и в третьем такте. Создается впечатление, что танец горожан действительно такой народный, упругий танец для горожан, которые слушают музыку и танцуют под нее. За счет ритмических, организованных интонаций это можно ярко добиться. Как в правой руке, так и в левой руке. Вот в мелодической линии вот прям присесть на вторую долю мелодии. Во втором такте аккомпанирующая роль в правой руке. А дальше в третьем и четвертом такте параллельно правая и левая рука дают ритмоорганизацию притопа танца. Это делается исполнительски очень точно и сразу параллельно обеими руками. А вот окончание второй фразы немного видоизменено. Дальнейшая музыка изменяет характер мелодии и становится более токкатным, более танцевально-организационным. Вот эта вот токкатность, тянутность дополнительная и ритмическая, исполнительская дает лишнюю упругость танцу. Акцентировка дополнительная в исполнении придаст танцу горожан особый ритмический рисунок и особую ритмическую пульсацию. Окончание танца горожан играется несложным ритмическим рисунком и очень удобно для исполнения. И опять необходимо подчеркивать интонацию танца. Пьеса «Маэстро». Состоит она из двух повторяющихся фраз в одноименных тональностях. В первой фразе, которая звучит в ре миноре, слышны интонации уговора маэстро. И очень важно подчеркнуть интонацию и поклона, и убеждения и в правой, и в левой руке. В левой руке нотки издевки, даже какой-то слышны в основе секунды. Вторая фраза написана в ре мажоре, и здесь уже слышна интонация победы маэстро над музыкантом и своего рода интонация настойчивая, уже убежденная. Она мажорная, она
победное. И в конце пьесы можно более утрированно, исполнительски продемонстрировать победные восклицания маэстро. Импровизация. Это пьеса о том, что маэстро ищет какие-то свои интонации. Все это на импровизационном начале. Слышны в музыке какие-то восклицания, негодования. Она очень хорошо подходит для концертного исполнения. Начинается импровизация с основной темы, которая будет использоваться на всей протяженности пьесы, такого спокойного оттенка. И вдруг какое-то восклицание утрированное о том, что музыкант потерял что-то. И опять возврат к первой теме. Восклицание. Дальше тема разворачивается на основе импровизационного начала, и создается впечатление, что действительно происходит какой-то поиск интонации, поиск осмысленной заключение. Это финал всей сказки. Музыка, можно сказать, театрального характера. Начинается с тремоло, что создает нам впечатление о том, что поднимаются шторы и нам расскажут сказку. И опять мы слышим тему с предыдущей пьесы. Интонация восклицания осталась, но теперь она уже слышна как интонация восторга. Вторая часть пьесы. Тема передается в аккордовой фактуре. Не очень удобно для исполнителя, но приспособившись рукой к фактуре, можно произвести впечатление такого большого звука, объемной фактуры. Действительно заканчивается целая история. Отодвинутый бас от основной фактуры в левой руке дает нам такой поток звука. Большая развернутая фактурная основа, динамический оттенок в большей степени форте фортиссимо дает нам право играть действительно с таким финальным, устойчивым, ритмоорганизованным напором. Мы рассказали огромную, красивую историю про музыку. И это наш финал. Окончание пьесы тоже представляет собой такое триумфальное звучание, где помогает и
бас на ноте до и фа в левой руке, и в фа мажоре дополненные фактурные ноты для такого более устойчивого и триумфального окончания. Финал лучше исполнять в небыстром темпе, чтобы были прослушаны все интонации и фактурно было удобно исполнить пьесу музыканту.